Всем привет, мои подписчики! Сегодня необычное видео. Мы будем уничтожать этот старый кошелек. Так как мне было скучно, и мне в голову пришла идея такая. Не знаю, как она пришла. Ну, короче, приступаем к первому способу. Первый способ — закидать камнями. Ну, как сказать, камни вот таким кирпичом. Ну, в принципе, не особо того. Так, там, ну, чуть-чуть сблючился, а так нормально. Теперь вот так кинем. Попробуем острой стороной. Вот порежется. Так, ну, кирпичом ничего так не удалось сделать. Попробуем тогда пострелять в него. Я зарядил его. Ой. Попытка номер 2. Ну, там ничего вроде бы нету, я не понимаю. Ну, чуть-чуть, походу, там остались, конечно, чуть-чуть. Видно? Вот такие вмятины. Но особо повреждений нету. Будем стрелять, пока не кончится снаряда. Ну, или позже. Ну, я особо не целюсь. А вот патроны кончились. Третий способ — поджечь. Все, я начинаю поджигать. Подожжем сначала тут. Ох, пахнет резиной или чем-то типа того. Ну, пахнет не очень. Камера не ощущает, конечно, запах. Но пахнет прям ужасно, если честно. Еще и дым идет. Ай, блин. Ладно. Почему так кошелек не горит? Не знаю почему. Вроде бы горит, но и не горит. А, вот гореть начал. Он плавится. И тут плавится. Попробуй отсюда. Ай, блин. Ладно, перевернем его. И начнем тут. Ай, блин, подожегся. Будьте осторожны, когда в руках зажигалка, иначе можете подожечь. Ну, иначе можете... Ай, блин. Иначе можете, короче, ну, сделать себе больно. Ай. Ладно, приступаем. Жарить его изнутри. Тут он прям... Ну, тут он сильнее, конечно, горит, но быстрее. Тут он горит, догорает, плавится. И пахнет, так сказать, очень плохо, если честно. Попробую поджечь вот так. Прикольно. Он расплавился чуть-чуть. Ай. Ну, он чуть-чуть так расплавился. Ну, а так вроде бы ничего. Сейчас попробую еще раз. О, блин, пахнет. Он сгорел вот так. Это выглядит очень странно. Он сгорел и пахнет ужасно. Вот тут штуковина, она
превратилось непонятно что и сыпется. Сейчас подожгу. Курочка пойдет? Пойми! Вот тут уже, о, гореть начало прям сильно. Сейчас попробую еще тут поджечь. Он внутри горит. Он горит изнутри. Ну, думаю, гореть он будет не так долго, но может быть и долго. Но выглядит красиво, только пахнет не очень. А это что ли слепая? Ну, подожжем пока что тут. Он разгоряется. Дым от него черный прям. Ну, иногда белый. Не знаю, черный или серый дым. Ну и пахнет это ужасно. Но выглядит красиво. Прям супер красиво. Пробую тут. Ну, тут чуть-чуть подгорело. Дым прям на нас летит, конечно. Не знаю, что он после себя оставляет, вот это черное, которое рассыпляется. Но его прикольно рассыплять, как мне кажется. Ну, будет, наверное, это долго. Вот он горит, горит. Он слипся, что ли? Не знаю, слипся он насквозь. Что-то типа того. Ой, что это было? Ладно, попробуем еще раз. Уф, блин. Пахнет супер, блин, ужасно. Пробуем засунуть туда пульку. Блин, промахнулся. Ладно, сейчас попробую еще раз. Он изнутри, оказывается, вот тут горел. Ой. Не повторяйте никогда это дома, это опасно. Он вроде бы потухает уже. Некая пулька. Ну, будем поджигать еще раз тут. Это, мне кажется, это место самое горючее. Вот он начинает гореть. Костя, отойди. Костя, кыш. Ну, я вроде бы нашел место, где горит так хорошо. Ну, вроде бы он горит. Сейчас были технические неполадки. Ну, начинаем. Опять технические неполадки. Ну, теперь их вроде бы не будет. Сейчас попробуем вот тут. Сейчас вытрясу вот это все.
Ну, попробуем вот тут поджечь. Так. Ай. Мы попробуем. Вот эта штуковина очень хорошо горит. Вот это, ну, я должен достать вот эту штуковину, а потом уже ее поджечь. А достается она вот так уж и легко. Вот. Опять ветер. Сейчас подождем. Вроде бы ветер стих. Нет, опять ветер. Тогда отсюда попробуем. Он начал гореть. Ну вот он уже распространился так нормальненько. Ну как нормальненько, маленький, конечно. Вот он что-то... Блин, из-за технических неполадок у нас не получилось заснять. Ладно. Ну, попробуем еще раз. Вот он догорает. Достану еще. Надеюсь, не подожгу себе что-нибудь. Может попробовать поджечь вот тут. Вот. Так, вот тут попробуем поджечь. Кстати, вот это разъело даже тут. И тут даже разъело. Так, начинаем. Это тоже такая штуковина, которая легко поджигается. Смотри.